Здравствуйте! Представляем вашему вниманию автоматические камины Flaminfire, топливом для которых служат пеллеты, или как еще их называют, топливные гранулы. Камины служат для обогрева жилых, офисных, а также производственных помещений. Камины работают полностью в автоматическом режиме. От вас требуется только лишь установить желаемую температуру в помещении, все остальное Flaminfire сделает за вас. Управление камином осуществляется с помощью панели управления или дистанционно. Обслуживание камина сводится к пополнению бункера, и очистке зольника. Модель Валентина мощностью 6,5 кВт. Данное устройство позволит обогреть помещение площадью до 80 квадратных метров. Этот камин является бюджетной версией пеллетных каминов Flaminfire. Бункер емкостью 22 кг позволит работать камину более 40 часов. Этот камин имеет серьезные отличия от других моделей. Дымоход его выполнен таким образом, что его выпуск возможен в тыльную сторону, в бок или наверх. То есть появляется возможность установки камина вплотную к стене или повесить на нее. Толщина камина 32 см. Это делает его самым тонким в классе. Вследствие малой толщины часто устанавливаются в ниши и порталы. Предлагается в красном, черном и белом цвете. Производится в Италии с применением немецких комплектующих.